Всем привет! В гостях у нас Renault Kangoo. И притащили нам его с подозрением на то, что стучит форсунка. Ну, слава богу, что пацаны притащили. Значит, мы запускаем двигатель и реально чувствуем, что стучит не форсунка стучит, а стучит поршень. Похоже, долетает до головки цилиндров. Или что-то, может быть, попало между поршнем и головкой цилиндров, то есть камеру сгорания. Чтобы подтвердить свою диагностику на 100%, что мы делаем? Выкручиваем свечи накаливания и заглядываем на все поршня, особенно на верхушки поршней, и смотрим их состояние, а также смотрим наличие посторонних предметов. То есть и в том случае, если поршень долетает до головки и бьет по головке цилиндра, у нас будет отбитая верхняя часть и не будет нагара, налета на верхней головке поршня. Поэтому вот мы сейчас нырнули в третий цилиндр. А ну, Андрей, головку поршня. И видим, что головка поршня... А ну, видео включи. Видим, что головка поршня у нас с нагаром. То есть еще по периметру крутани так. То есть у нас... Вот, да. То есть поршень у нас нагаром. Ну вот это у нас под клапана поверхность. Оп, ниже. Тут уже все, да. Ну он загнутый. Да. Все, то есть. А теперь смотрим на второй цилиндр. Здесь нагар есть. Здесь вот кусочка нету. Сейчас. Ну давай, держу. В принципе, блестяще. Вот, да. А вот у нас второй цилиндр. Поверхность блестящая, такая отполированная. Свидетельствует о том, что поршень долетал до головки цилиндров и по ней лупашил. Поэтому предположение, а не предположение, а уже диагноз о том, что двигатель, шатунчик стуканул и увеличился люфт, и поршень начал долетать до головки цилиндров. То есть каких-либо аномалий или каких-то предметов посторонних не обнаружено, но обнаружено о том, что поршень второго цилиндра ударяет о головку цилиндров. Все. Тут можно даже смело не снимать ни поддон, ничего, просто клиенту уже предоставить информацию, чтобы без разборов, чтобы он понимал, что ему предстоит.